Ребята, всем привет опять. Тема у нас прошлого видео: хрюкающий распределитель тормозных усилий на Toyota Prius. Вот оно, вот так выглядит. Вот такой вот узел. Вот его номер оригинальный. То есть проблема была в чем? При нажатии на тормоз было такое, как хрюканье. Короче, небольшое хрюканье. Либо похож на какой-то сигнал такой, типа сигнал плохой, как фафакалка плохо сигналит. Такой звук неприятный, постоянно, когда долгое время он начинает раздражать, короче говоря, при торможении, когда тормозишь. В общем, находится он под дворниками, возле главного тормозного, возле вакуумника. Вот. Кто не знает, там надо дворники открутить, ванну дворников, мотор дворников снять. И сразу он там под ней. То есть в прошлом видео, в общем, я нашел, откуда идет этот хрюк. Поменял на контрактный. Ну, контрактный проездил недолго. Вот, его хватило на 3 дня, и он начал опять так же хрюкать. В общем, у меня был, получается, вот этот мой родной. Вот. И я его решил разобрать. Тут, получается, вот стоит крышка вот такая сверху. И на этой крышке стоит вот такой стопор. То есть вы его выковыриваете. Крышку вот эту, правда, я устал извлекать оттуда. Лучше смазать чем-нибудь, каким-нибудь маслом. Ну и постучать, тогда более лучше будет выходить она. Ну и вышел из проблемы как? Короче говоря, тут пружина стоит внутри. И вот эта крышка поджимает. И когда пружина туда-сюда гуляет, вот эта крышка, она тоже ходит вот в этом алюминиевом корпусе. Вот. И скрипит, получается, вот этот алюминий об алюминий. То есть там, видать, с Японии идет какая-то смазка. Ну ее, видать, она со временем стирается уже, или не знаю, что с ней происходит, ссыхается. И появляется вот этот вот звук алюминия по алюминию. Вот такой неприятный, скрипящий какой-то, короче, хрюкающий звук. Проблему, в общем, устранил так. Берете вот такую смазку Сейкин, высокотемпературную, это для ремонта суппортов. Либо она бывает еще американская, синяя, либо зеленая. То есть их много всяких разных. Вон там внутри все смазываете, вот видите, розовая. Она розового цвета, эта смазка. Все, и вот этот поршень сам смазываете. Тут на поршне колечко, кстати, резиновое. Это я просто снял. Его, вот оно лежит. Потому что, когда выковыривал, вот тут вот закоцал края. А он, то есть, должен быть ровненький. Сейчас я его напильничком, наждачкой подработаю. Колечко назад поставлю. Вот. Ее тоже смазывайте. Эту крышку. И кольцо смазывайте. И все. То есть, и все. И никакого звука у вас не будет. Так что вот так вот. Дерзайте, ребята. Всем, кому было интересно, как бы старался для вас, парни. Все, если подпишитесь и поставите лайк, буду вообще благодарен. Все, всех обнял, всем пока.